с вами программа о любви красоте и женской мудрости леди Ленд и я женя Власова а ведь правду говорят что время летит незаметно до нового года осталось всего пару недель самое время спросить у наших звезд как они готовятся к этому празднику сегодня мы также раскроем секреты красоты для настоящих леди а именно узнаем, что нужно сделать уже сейчас, чтобы сиять и быть неотразимой в новогоднюю ночь. Агент М1, в свою очередь, поделится с нами ценной информацией и расскажет, какие подарки лучше не стоит класть под елочку нашим любимым мужчинам. Ну а в рубрике Perfect Lady нас ждет настоящий предновогодний сюрприз. Встреча с певицей Анастасией Стоцкой. Многие из нас ждут наступления Нового года с большим нетерпением. Ведь в эту сказочную ночь особенно хочется верить в чудеса и исполнение наших самых заветных желаний. Конечно, артисты не исключение. Хоть и для большинства из них 31 декабря ассоциируется с работой, а не с семейным праздником. И тем не менее, некоторые знаменитости с удовольствием вникают в процесс подготовки к этому яркому торжеству. Незабаром новий рік. Тож не дивно, що всі готуються до феєричного святкування цієї урочистої події. Можна з впевненістю сказати, що передноворічні турботи не залишають у спокої більшість з нас. Але у той же час це досить приємні клопоти, з якими, як виявилось, мають справу далеко не всі артисти. Скорее всего, что на этот Новый год, как всегда, не придется планировать, а планы скажут сами за себя, и я буду выступать. Но это большое счастье, когда есть возможность сама, самой, не только праздник, этот чувствовать внутри, но также его и дарить людям. Ну, я подготавливаю костюмы, готовлю микрофоны, натираю. Но Новый год не праздновала, уже получается где-то 9 лет. Я уже давно перестал воспринимать Новый год как нечто особенное. Во-первых, потому что, наверное, я очень много работаю в Новый год, и для меня это не праздник. Праздник наступает потом, когда, заработав какую-то сумму денег, я могу ее потратить на отдых, если у меня есть такая возможность. Поэтому я не готовлюсь, я просто <планирую>, планирую то, что будет после него. Хоча, звичайно, не всі публічні особи планують працювати у цю казкову ніч. Святкування Нового року вони перетворюють для себя на час пригод та відпочинку. Примерно где-то в середине декабря наряжаю елку, то есть готовлю как бы это вместе с ребенком. А потом, как правило, числа 22-го я уже улетаю в Майами. Деякі Celebrities впевнені, що новорічні свята краще зустрічати вдома. Адже це прекрасний період, коли можна надолужити вкрадений роботою час зі своїми рідними. Тим паче виїхати за кордон ніколи не пізно. А я лично, как и всі годы, и в этом году в том числе. И всем советую не уезжать из Украины, а провести Новый год в кругу семьи. С родными, с родителями. Мы и так и мало времени уделяем. Неважливо, насколько ты известна людина. Родина и близкие люди все одно завжди мають быть на первом месте. Мабуть сам этому большей знаменитостей прагнуть створити свою особливу святковую атмосферу в дома. Я стараюсь, чтобы на святого Николая уже стояла елка, когда на улице мороз, а дома уютно горят лампочки, огоньки, стоит елка и процесс дарения подарков, ну это, это не ни с чем. Обычно получается буквально совсем впритык, но вот опять же так как для детей это особенное событие, то ну, достаточно заранее. Ну, наверное, за хорошо, за хорошие так две недели. Где-то так уже такое появляется новогоднее настроение. Ну, порой бывает, там часто бывают командировки в ноябре, когда в Европу едешь и смотришь, что там вообще новогоднее настроение раньше, ты как-то заряжаешься и хочется тоже частичку его принести немножко раньше в дом. Стало мы По всій хаті, це раз. Ну, по всі хаті мається на увазі, у повинна бути своя ялиночка. Ну, у нас штучні ялинки. У нас справжня ялинка, хоча це не ялинка, це мадрина. Вона росте на вулиці. Ми останні три роки її прикрашаємо гірляндами. От вчора буквально я купив, ну, ми з дружиною купили двоє оленят, таких, от, які світяться вночі, дуже класні. Діти про це ще не знають, між іншим. І чекаємо, поки буде перший сніг, щоб їх поставити. На е, правило, новий рік ми е, зустрічаємо не вдома, а у кумів. Неважливо де і як ви зустрінете новий 2013 рік. Головне, щоб приємні спогади зігрівали ваше серце протягом наступного року. Святкова ніч обов'язково подарує безмежне відчуття щастя, якщо ви наважитесь відсвяткувати її так, як завжди мріяли.